Что-то не остроумно. Ой, сейчас он убьет его. Венер, отойди, отойди, отойди. Именно тобой, так что слушай, наслаждайся, кстати, у тебя есть время. Ебать! Ёб твою мать! Удрал до понедельника. Владислав Кросс, Европа Плюс, отличная эксплуатация. Сука, блядь, что делать? Откуда он взял? Он, блядь, как раз и проскочил. У меня есть видео. У меня видео есть. Только у нас при покупке мощной соковыжималки Philips. Софийская за минуту. Кто накрасил? Так, я сейчас... Это вот пиздец, да? Видишь, может быть. Это жопа, да. Все, поехали мы, короче.